Всем приветики, мои авокатики. И сегодня моему каналу исполняется уже целый год. Сегодня мы с вами подведем итоги. И я вам расскажу несколько секретов, что происходило за кадром видеороликов. Сейчас я вам включу момент, про который мы сейчас с вами будем говорить. Алексей, я тебя очень люблю. Давай встречаться. Я тебя люблю. Я согласна. Так вот, когда этот момент озвучивал, я правда плакала. И, возможно, поэтому у меня был какой-то более странный голос. В первой части вопроса ответа я в конце говорю очень тихо. Это потому, что была рядом со мной мама. Ну, на этом секреты закончены. И теперь подводим итоги. На канале 41 подписчик, 52 видео, эти 53 и 13 шорт. Одно знакомство со... Семь обустройств. Три части «Давай поженимся» и «Один я повар». Один рум-тур. Восемь серий сериалов. Семь влогов. И две части «Прикольные вещи». Один тиндер. Одна часть моей реальной жизни. Один скетч. 2, 24 часа. Один клип. Два вопрос-ответа. И одно знакомство. Ну, мы с вами подвели итоги. И теперь давайте посмотрим, как изменилась я. Давайте мы сравним голос. Сейчас я вам включу самое первое видео. И вы сравните с моим голосом. Вот, слушайте. Моя ОС работает... Но у себя дома э, на этом. Вот так вот за целый год изменился мой голос и мой монтаж. Ну и на этом все, мои авокадики. Я хочу выразить благодарность тем людям, которые меня поддерживали, верили в меня. И спасибо вам, мои авокадики, за то, что подписаны на меня. Нас 41 человек. Это 41 авокадик. Ну и на этом все. Всем пока-пока. Большое вам спасибо.